В общем, ребят, очередной видеоролик. Хочу показать, что стало. Вот очередная качели. Сними план, чтобы ее было все видно. Очередная качели. В общем, вот эти петли шоркались буквально за пару дней. Ну, там небольшой износ. Смотрите, что осталось с хомутом. С обоих сторон шоркались. Можно представить, да? Ну, смазка, не смазка, смысла нету. Смотрите, к какому выводу я пришел. Делаю вот сейчас другие. Наматываю. И потом все это дело смажу смазкой. В общем, смотрите, как я это делал. Ну, обычную вот бутылку нарезал. Видите, на ленту. Просто вот так вот обматывал. И зажигалочкой так хоп. И она форму принимает, какую надо. И сейчас получается мы... Это у нас уже готово. Можешь ближе снять. Это мы уже вот полиэтиленом, из пластиковой бутылки намотали, сделали как надо. И уже вот будет пластик. Еще все это дело смажем вот этой штукой, которая тоже еще савдеповская смазка. Ну, типа что-то солидово или бетово. Ну, короче, клевая штука. А кировцы, короче, колеса смазывают. Москвичи, вот от деда досталось. Вот сейчас смажем это все дело. И потом еще проверим на качели. Так что смотрим результат конечный. В общем, решил заснять сразу же. Не ждать конечного результата. Тут уже вот видите, подшуркалось немного. Сейчас этот залезает, а до этого он не залезал, потому что, ну, сами поняли. В общем, делаем. Видно, да? Наматываем как следует, чтобы ничего потом не пришуркалось. Как она вся уходит, заметили? Принимает форму, какую надо прям. Как термоусадка. Ну как замечательно, смотрите, как по маслу прям, а? Вот так вот. Сейчас мы делаем. Так, мы смажем. Сначала. Берем вот так смазку. Сейчас я выдавливаю в конец сюда. Вот такая вот зеленоватая какая-то. Много не надо прям. Лишь бы, чтобы не капало. Так, все смазываем обильненько, чтобы все промазалось. Эту петельку нижнюю тоже. И на эту часть также. Опа. Все, сейчас руки мою и вешаем качель. В общем, ребят, вот так получилось. Что хочу еще сказать. Когда
когда обматываете и поджигаете, нужна зажигалка вот такая. Не простая, как вот эта. Ну, потому что там ниже она будет, а эта зажигалка горит. Ну, сложно вот здесь будет припаять, так скажем. А этой, она пламя хоть куда направить можно. И легко обжечь, так что будьте аккуратны. И вот что получилось. Проверяем. Ничего не скрипит. Так что вот так. Как всегда, подписываемся, ставим лайк.